Это был бесплатный урок, 30 минут он длился. Ну, это больше, были больше как не занятия, а знакомиться с вот этими тренажерами. Мне, кстати, понравилось, что я то устаревший деревянный, он такой очень функциональный. Ты как-то так работаешь со своим весом, он такой весь на пружинах. Я даже не знаю, что я могу снять, там, я как раз, так, ну, чтобы видео снять, не знаю, что получится. Вот там, я как ну, вещи оставляешь, и что я приду с телефоном, не знаю, может когда-нибудь. Попрошусь, якобы, как в туалет, и так пройду сниму. Вот. Ну, там я чуть-чуть сделала упражнение. Ага, значит, я была еще одна американка, вторая женщина какая-то такого японского вида. Первый. японского вида. И одна была парочка чернокожая. Она такая красивая. Я прям засматривалась. У нее фигурка красивая. Ничего она все проперлась. Муж высокий такие, ну тоже черный. И я, я ее обсматривала, у нее такие были красивые украшения. А вот эти украшения, особенно с белого золота, очень красиво смотрятся на черных женщинах, на черной коже. Я такие обсматривала. И вот сошла она с человеком. Ну и что? Ну, ну такое, поделали мы упражнение, дали нам вчительку. Она нам показала их пользоваться тем, тем, тем. Какие упражнения, ну, примерно. Не то, что там мы прям их делали. Ну, просто, ну, вот, сделать там 3-4 раза. Так раз, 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 там это. Попробуйте там вот так держаться, подтянуть. Должна сказать, что там получается хорошая растяжка. Вот мне то, что мне не надо. Растягнуть сухожилия на коленях. Вот такое все сделать. Флексибл. Это больше на растяжку, на пластичность. Вот такие по средней нагрузки, так скажем. Камень, ну, нормально. Для меня это для моей что я почти три года ничего не делала, ну, в смысле никаких физических, никуда не ходила, ничем занималась, то... Ой, у меня тут микрофончик. То это. То это нормально. Хвастаюсь. Микрофон есть. У меня микрофон есть, не Стивен подарил у микрофончик. Вот, и ну, короче, Стивенка Он спросил, Говорит, а хочет это безлимитно или два раза? Да, ну, два раза в неделю. Вот что безлимитно-то, вот Тут хоть бы два раза в неделю съездить. Вот, а еще Стивен меня записал. Боже, какая вся интенсивная валяха стала. Записал меня по пятницам. Буду ездить в этот в университет. Такие классы, короче. Ну, просто поговорить. Ну, просто поговорить, короче. <свят> вот так честно, гад. <свят> вот. Понедельник у Соломия, вторник, среда у меня Пилатес, четверг у меня Баптистская школа, пятница у меня разговорные курсы и суббота у меня, ну, обыкновенные курсы, вот эти, что при уни университете. Я какая загружена девчина стала. Це Деньчик храпить, це не Стівен храпить. Баптистка школа. Це я так виражаюсь, Баптистка школа. Это ESL Англійський, як второй язык. Він буває при університетах, при коледжах, при вот таких баптистських школах. Це я називаю при баппистке, так не називається. Це тому, що благотворительность о церкві. Вот. Все, учителя там можуть бути і мусульмані, бля, і православні, і католики. Там просто учитель англійського язика, которого наняли. Його віра відповідальність ніхто не спрашував. Бо там, як почали писати, ой, мама. І сім'ї вони розбивають, вони вашу сім'ю. Розіб баптисти розіб'ють паю сім'ю, де я побачу тих баптістів. Ну, Нічого страшного. Вони, звісно, нічому хорошому вони не навчать, але ж і, на, і не навредять. І сім'ю розбивають, і це Бабтіст, вони затягують, валя не слуха їх.